Украина – великая газовая держава. Больше 80% территории Украины перспективно на нефть и газ. По поводу глубин. Сейчас можно говорить о новой совершенно парадигме, о глубинах свыше 6 километров. И изучить этот феномен и изучить, какими темпами идет это восполнение, это крайне важно. Сейчас целый ряд признаков свидетельствует о том, что запасы месторождений газовых в Украине, на западе, востоке, да и на юге, восполняются, находятся в состоянии восполнения. Вот. И изучить этот феномен, и изучить, какими темпами идет это восполнение, это крайне важно, потому что, например, специалисты говорят, что если добывать аккуратно 2 миллиарда метров кубических газа по шебелинке, то это хватит на неопределенное время, потому что это примерно та величина, на которую пополняются ее запасы естественным путем, путем подтока снизу. Гнединцевская тоже явно восполняется, потому что запасы, которые определялись в 60-е годы, уже многократно превышены добычей, а все равно идет добыча нефти. То есть это относится вообще к углеводородам. Но для газа это особенно важно. Если бы мы могли, как раньше предлагалось, хотя бы на крупных месторождениях устроить мониторинг, отслеживание выработки и это самое, тогда мы уже бы сейчас имели бы целый ряд данных по ряду месторождений. Вот это месторождение восполняется, скажем, за месяцы, за годы, а вот это месторождение восполняется со скоростью разработки. Вот. Есть подозрение, что Шебелинка такого типа месторождений. И по поводу глубин. Сейчас можно говорить о новой совершенно парадигме, о глубинах свыше 6 километров. У нас уже пробурено несколько скважин глубиной 6 километров и больше. Значит, 6,5 километров. В частности, на Перевозовском месторождении на 6,5 километров открыто самое глубокое в Евразии газоконденсатное месторождение. Оказывается, что на глубинах свыше 6 километров, хотя, конечно, скважины стоят очень дорого, но они при применении современных методов интенсификации притока они дают такие мощные дебеты, что это быстро очень окупает сверхглубокое бурение. Это, я, например, считаю его стратегически очень важным. Сейчас примерно мы распалим, по-моему, пять скважин сейчас пробурено свыше 6 километров, вот, которые дали очень интересные результаты, включая промышленные притоки. Кстати, Соединенные Штаты очень усиленно рекламировали сланцевый газ очень усиленно. И в то же время секретили свои результаты по большим и сверхбольшим глубинам. У них сейчас максимальные глубины 10,5-11 километров добычи углеводорода. То есть то, что раньше казалось как фантастикой. Поэтому и представление о генезисе нефти и газа сейчас претерпевают очень серьезные изменения. При теперешнем уровне, современном уровне бурения и освоения продуктивных горизонтов, притоки фактически промышленные можно под получать из малопроницаемых коллекторов, разрывая их. И дебиты при этом очень быстро позволяют окупить затраты на глубокое бурение. Именно Украина достигла главных успехов в свое время в освоении шельфа. Это в 70-е годы. Не сравнить ни с Румынией, ни с Турцией, ни с Болгарией. Ну, у турок сейчас только значительные пошли открытия. Остальные страны Черноморского бассейна, и включая Россию, не могли бы похвастаться большими успехами. В то время как Украина открыла целый ряд месторождений, именно газовых месторождений на шельфе. В том числе крупное штормовое месторождение, значительные месторождения, Галицинское и другие. Тогда это было большое подспорье в общей добыче газа в Украине. У нас есть целый ряд объектов, перспективных на нетрадиционный газ. Это так называемые центрально-бассейновые или, бассейновые или плотные коллекторы. Кроме того, сюда нужно отнести и газогидраты Черного моря, которые, правда, пока далеки от разработки. Это, скажем, месторождение есть Руденковское такое. Там огромные толщи малопроницаемых коллекторов, которые непрерывно при бурении газа проявляли, но так и не дали промышленных притоков. Именно вот это характерно для нетрадиционных источников. Вот. Тогда привлекаются искусственные гидроразрывы, другие методы, которые позволяют получить стабильные притоки. Есть рудовское месторождение в другой совсем зоне. Это крупное тоже газоконденсатное месторождение. Песчаные коллекторы залегают среди вот этих черных сланцев газоносных. Они подли при соответствующем режиме разработки можно добывать традиционный газ и в то же время подтягивать из этой окружающей экранирующей толщи, можно подтягивать газ нетрадиционный. Но если заниматься отраслью, если применять новые технологии, то разрабатывать можно, так сказать, в принципе, везде. Больше 80% территории Украины перспективно на нефтегаз. и газ. Более того, сейчас можно говорить о перспективах на нефтегаз и газ украинского счета, который посредине Украины расположен и обрамляется нефтегазоносными регионами с востока, с запада и юга. Вот. Это огромная территория волыно подольской нефтегазоносной области. Это огромная территория с сравнительно неглубоким залеганием перспективных объектов, на которой открыто только два месторождения. А оно не, эта территория не освещена вообще глубоким бурением и геофизикой на основной своей территории, на, на основной площади. Нет никаких сомнений, что там при соответствующих объемах геофизической сейсморазведки и бурения будут открыты многие месторождения. Не Украина великая газовая держава вообще. Это касается и геологии поисков газа, это касается и методов разработки, и методов транспорта. Во всех этих вопросах Украина была в числе мировых лидеров. Если бы гармонично разрабатывались бы разные направления, Украина была бы, так сказать, независимой страной в смысле энергетики.